На сегодня три Александра в студии. Скажите, храп — это вот что-то такое смертельное? Каким э, последствиям может привести то, что человек храпит? Ну, есть два крайних момента. Это неосложненный храп, который не влияет на насыщение крови кислого рода и как следствие на здоровье храпящего. И тогда храпите на здоровье. А тяжелый храп — синдром обструктивного сна, который сопровождается остановками дыхания во сне насыщение крови кислородом падает много сотен раз за ночь до критических цифр, угу. и это приводит к внезапной смерти во сне, инсульту и инфаркту. Да вы что? А как же разобраться, легкий у тебя храп или тяжелый храп? Как понять? А для этого можно обратить внимание на некоторые симптомы. Тяжелый храп, болезнь остановок дыхания во сне сопровождается тяжелой дневной сонливостью, разбитостью по утрам, повышенным давлением, ожирением, импотенцией, ну и близкие люди говорят, которые наблюдают за вами во сне, говорят, что у вас останавливается дыхание там, на 10, 20, 30 секунд. Есть, а че... как человек просто храпит, звуковой феномен? Ну, он себя чувствует всегда с утра бодрым, веселым, отдохнувшим, только окружающим дышать. чтобы инструментально подтвердить это и поставить точный диагноз, определиться с исходной тяжестью состояния, то по-хорошему необходимо проводить углубленное исследование ночного сна, mm -hmm. когда датчики пишут полностью все параметры дыхания, как то храп, остановки дыхания, ограничения потока, а также насыщение крови кислородом и пульс, чтобы мы могли понять, насколько негативно э Еспіриторне порушення впливають на серпічно сусувісто і центральну нервною систему. Mm -hmm. а, пане Олександре, от е, чи може от перша така стадія? Ну чи можна взагалі це стадію назвати? От не страшною, цей храп без апної перетворитися якраз в небезпечний храп. Ну, в принципе, да. Храп является предвестником появления апноэ, потому что э, храп, он вызван уже некоторым расслаблением медных структур. То есть храп, это когда мы, как свинка похрюкиваем, да? Uh -huh. Uh -huh. Это медные структуры, это носоглотка. Там можно лечить оперативным путем. Неосложненный храп можно лечить оперативным путем. Если же это апноэ, то... Дыхательные пути спадаются в глотке. Это то место, которое мы глотаем. Если мы глотнем слюну, мы почувствуем, мы глотнули мышечной трубкой. А если мы откроем рот, эту трубку перекроем, то мы а -а -а, вдохнуть не сможем. Вот это окно. <звы> вот это приводит к, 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 к очень тяжелым последствиям. И тут надо принимать срочные меры. Потому что может кончиться, как я говорил, негативно. Александр, вы бы советовали вот людям, вот, например, как только появляется храп, уже сразу обращать на это внимание, обращаться к специалистам или вот какие действия? Когда нужно обращать внимание, что нужно что-то чем-то заняться? Ну, если э, пациент просыпается бодрым, веселым, отдохнувшим и э, чувствует себя идеально, э, полным сил, в принципе. Э, вроде ничего, можно и не делать. Ну, если он хочет устранить этот косметический эффект, только аудиальный, не визуального плана, как оттопыренные уши, uh -huh. которыми люди живут всю жизнь счастливо, а вот именно аудиального плана, то это делается косметическая операция на тканях мягкого неба для того, чтобы убрать этот звуковой феномен. А yeah, если ты... же у пациента... Остановки дыхания, то тут только аппаратное лечение. Когда аппарат под небольшим давлением через маску подает воздух в просвет дыхательных путей, и этот воздух раздувает чисто механические дыхательные пути и дает им спадаться, за счет чего убирает всю симптоматику. А безоперальные способы есть? Этот аппарат, это протез. Угу. С ним надо спать каждую ночь. А що ж до безупоральних способів, от, а, аби позбавитися цього, як ви кажете, косметичного храпу, є, е, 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 ну я просто зустрічав, є там якісь таблетки, там якісь пов'язки спеціальні на голову надягаються і тому подібні речі. Е, чи вони дієві, чи все ж таки обов'язково робити самооперацію? Скажімо так, храп різко усилюється при прийнятті алкоголя, И э, все таблетки, капли э, и другие моменты, э, они могут только немного снизить интенсивность. Кардинально вопрос не разрешится. Можно полоскать на ночь, например, оливковым маслом, столовой ложкой оливкового масла горло. Оно угу. смазывает э, структуры глоточные, снижает воспаление, убирает отек. За счет этого уменьшается интенсивность скрапа. Но он не исчезнет, я уверен. Скажите, Александр, а вот куда обращаться, вот если человек все-таки надумал решить вопрос, точнее, решить проблему вот этого вот с храпом, к како, какому врачу вы... Есть какие-то центры у нас в Украине? Куда бежать-то? Конечно, но надо зайти в интернет, набрать центр медицины сна или лечение храпа, или лечение апноэ, и пациент увидит массу сайтов, на которых подробнейшим образом описана вся эта проблематика, и как с ней бороться. Ну, вы знаете, доверять интернету можно, но, например, вы же сами сказали, что в интернете есть куча народных методов. Кто-то говорит о каких-то там ортопедических подушках, которые говорят, а вот ложись на эту подушечку, и все, и храп пройдет у тебя. Как же быть тогда? Чему же доверять? Ну, как? Человек всегда... Много чего в интернете и правды, много чего неправды. Надо искать специализированные учреждения, которые проводят углубленное исследование ночного сна в обязательном порядке. Если вам говорят, что надо просто поговорить, то тогда, может, да, действительно вы попали, э, как говорят, на шахраю. А mm -hmm. если вы позвонили, а вам говорят, что надо пройти углубленное исследование ночного сна, и только тогда будет понятно, не осложненный ли у вас храп, или же у вас остановки дыхания во сне, тогда вы идете в учреждение, в лабораторию сна, там ставят датчики вечером. До утра пишут все эти параметры, как то храп, остановки дыхания, ограничения потока, как я говорил. И утром есть развернутый результат. Опять то есть вы спите уже в условиях вот этой вот э, ну, клиники, да, грубо говоря, где над вами проводят исследования, и утром уже говорят полностью результаты... Результат, э, результат э. да. И угу. если результат не осложненный храп, то так, я уже говорю, эффективный. Или храпите на здоровье, или можете сделать операцию. Ну, как вы понимаете как говорят мои друзья хирурги, лучшая операция это не сделанная операция. Поэтому если не осложненный храп, ну можно храпеть дальше. А вот если это апноэ, то надо проводить вторую ночь инициализации лечения, когда пациент спит уже с аппаратом, и на фоне применения аппарата записываются все те же данные, которые записывались в течение первой ночи, и э, по результатам этой ночи мы видим, насколько эффективен данный вид терапии для данного пациента объективно. А он для себя видит это субъективно, потому что он первый раз за много лет просыпается бодрым, веселым и отдохнувшим. То есть он ночь проспал нормально. А що ж, от, є така думка, точніше, я зустрічав таку думку, що хропіння це може бути симптомом чогось. Зокрема, там серцево-судинних захворювань, що там перегородка в носі викривлена і тому подібне. Це правда? Значить, храп на храп може впливати, влиять, на неосложненний храп, іскривленная перегородка, увеличенная небної дужки. На апноє це все не влияет, потому що апноє це спадение глотки. Тобто, як ми розуміємо, Небная структура это там цирку, uh -huh. а глотка это как там и То есть uh -huh. на неосложненный храб это может влиять. И неосложненный храб, я же говорю, лечится пластическими операциями на структурах носоглотки. То есть небные структуры. Там перегородка, пушки, небные небный язычок удаляют. Если же это сна, то оперативные вмешательства абсолютно бессмысленны. Они ни к чему не приведут. Смотрите, Александр, хотелось бы еще продолжить немножко тему оперативного вмешательства. Вот после операции, я так понимаю, эта операция не относится к числу каких-то сложных операций? То есть вот после операции это стопроцентная гарантия, что человек будет нормально дышать, нормально спать, не будет храпеть? Или все-таки какие-то, ну, процент какой-то неудачных ну, операций он существует? Могу вас, так сказать, немножко озаботить. Самые простые операции имеют определенный процент летальности. Даже там удаление червяка. Вот к так сожалению, вот. да. поэтому, я же говорю, поэтому мы пытаемся наших пациентов с неосложненным храпом убедить храпить на здоровье. Но есть люди, которые ну, из социальных так сказать, моментов хотят этот храп устранить. Uh -huh. а, есть оперативные вмешательства классические. То есть у аппарата пластика, когда хирург удаляет всю э, ткань лишнюю, которая приводит к вибрациям, и э, ушивает раневые поверхности, чтобы минимизировать э, образование рубцовой ткани. В этом случае эффект практически всегда стопроцентный и пожизненный. Угу. Э, есть мнение, что можно применять криопластику, лазерную пластику. Мы, к сожалению, это мнение э, ну, не разделяем, потому что что такое криопластика? Это когда инструмент охлаждают в жидком азоте, а потом прикладывают к определенным участкам тканей. Представьте, вы этот инструмент приложили не там, где вы не видите глотки, а к руке. Что у вас будет на руке? У вас будет на руке рубец. Такой некрасивый и жесткий. Так вот это вот получается что крио- и лазерная пластика – это умышление тканей в мощи. В результате ткань погибает. На ее месте образуются фруктовые конгломераты, которые, первое, они склонны к краху, ну, к новообразованиям. Второе, они стареют несколько, несколько раз быстрее, чем здоровая ткань. Угу. хотя Эффект есть в начале, потому что да, рубцы они жесткие, рубцы стянули окружающую ткань, то есть храп может исчезнуть. Но при применении этих методик обычно через 5-7 месяцев пациент возвращается в ту же точку, с которой и начинал, и э, даже будет так ситуация, что станет еще хуже, чем если бы он ничего не делал. Поэтому мы всегда пациентам рекомендуем делать классическую операцию, хирургическую, полномасштабную. Спасибо большое, Александр. Ну и, наверное, вот последний вопрос, который меня все-таки интересует, невзирая на то, что вы вот являетесь директором Киевского центра медицины и сна, вот скажите, вот наша украинская медицина в этой области, она все-таки есть конкурентоспроможная вот, способ, конкурентоспособная в мире, или все-таки наши немножко технологии отстают от мировых? Ну, мы используем все мировые технологии, поэтому мы никак от мира не отстаем. Спасибо, успокоили компьютеры, ноутбуки Все мировые технологии мы используем Никакого отставания нет Спасибо вам Спасибо большое Хочу напомнить, что с нами сегодня был Бузунов Александр Вячеславович Директор Киевского центра медицины СНА Мы желаем ему хорошего завершения этого четверга Друзья, мы продолжим еще беседу про сон, про хрупинь Но это будет трошки позже Пока еще музыка, Богдан Красавцев И увидимся в следующий день